Всем привет! В быту часто мы встречаемся с таким предметом, даже можно сказать не встречаемся, а правильно сказать, пользуемся таким предметом, который называется кочерга. Кочережка, кочерга. Есть в домах, в избах, в домах, где не газифицировано, до сих пор люди пользуются печью, очень полезная вещь. Кто-то, у кого-то есть мангал, пользуется там кучу сгребти углей или наоборот их от мяса отодвинуть, чтобы мясо не горело. У кого-то камин там дома или на даче. И вот один человек обратился ко мне: сделай мне, пожалуйста, кочергу для камина. И в этом видео я хочу поделиться, как я изготовил красивую кочергу, то есть там на подарок, для камина. Ну, кто-то, может, себе захочет дома такой предмет, и он будет не просто вот изогнутый, как вот эта вот проволока, а он действительно будет красивый. Изготавливать его я буду из вот этого шестигранника. Там был бы квадрат, я бы изготавливал с квадрата. Ну вот, нашел два обрезка шестигранника, это 12 шестигранников. Я его сварю в один, потому что я вижу, что мне его будет мало, потому что здесь я изогну ручку, буду навивать, и то есть мало мне его будет. Надо хотя бы, чтобы 500, там 600 миллиметров будет. Там, если что, я лишнее обрежу. Вот я уже сделал фаску для сварочного шва. Ну и показывать видео, как я сваривать, я не буду, чтобы видео не занимало слишком много там времени. Я сварю, потом, когда начну изгибать, я тогда включу. В общем, продолжаем изготавливать кочергу. В общую длину я уже две части сварил шестигранника. И на чем я его грею? Грею я при помощи вот этого товарища, который называется резак. Ну, у кого его нет, не обязательно там, я просто им пользуюсь. Почему? Потому что я нахожусь в помещении. У меня лежит горн самодельный, кузнечный, под столом. Он в виде такого у меня ящика из огнеупорного кирпича. Пылесос подсоединяется, там трубка вваренная с отверстиями, и получается самодельный горн на углях. Но угли здесь высоко летят, я, чтобы не сделать пожара, грею вот этим вот товарищем. Есть газовый горн, у меня он сделанный для клинков, мне не позволяет на всю длину разогреть такую длину, поэтому я буду греть резаком. Ну, я на видео видел, люди делают горн самодельный с культиваторного диска, ну, кто как применяется. Там, я думаю, можно его положить сверху, и там определенная площадь будет нагрета. Я буду греть при помощи этого товарища. Ну и чтобы упростить себе навивание, головка на 12 и трещотка. Я вставлю головку и буду навивать витки на шестигранник. Ну, начинаем. Так, зажимаем резак. Зажимаем резак. Начинаем с рукоятки. Первое, я загинаю этот хвостик. И хвостик загинаю не 90 градусов, а немножечко больше. Потом в процессе изготовления оно станет ясно, почему мне надо изгибать больше, чем 90 градусов. Сейчас все будет, все наглядно покажу. Мы съедаем кончик.
померили, какой у нас длины бутылки. Ну, вот где-то здесь будем. Вот теперь получилась вот такая дужечка. Теперь мы здесь сбиваем чуть его под руку, здесь выравниваем.
общем, не хватило снять мне видео, как памяти не хватило, как я навивал. Думаю, как я навел, всем понятно, а как я сгибал этот крючок, я сейчас расскажу на словах. В общем, самое первое, что я сделал, я отковал вот этот вот в виде копья наконечник, отковал. Самое первое. А потом уже здесь сгибал, ну и чуть проклепал для ребра жесткости. Так, ну в принципе, вот такая вот получилась рукояточка. Рукояточка. Там сколько здесь, я не знаю, там 50 миллиметров. Отступил я, потом начал навивать. Вот такой вот закрученный он в торсион. Закрученный. Вот опять отступил ровно. Ну, так, захотелось мне. Ровно. И вот такой вот получился вот крючок. Так. Ну вот, собственно говоря, вот. Так, вот кованый. Так, видно, не видно. Вот. Такая вот рукояточка. В общем, вот такая вот вещь. Я думаю, украсит камин в вашем доме. Всем пока.